Будь здорова. Ну, расскажи что-нибудь. Для летописи исторической. Ой. Скажи, я передаю привет маме, папе, бабушкам, дедушкам, сестренке Маше. Привет. Ку-ку. Ты молчишь. Агу. Агу. Все, наболталась? Все истории рассказала. Ножки бегают и ручки. Ку-ку. Ку-ку. Катя. Катенька. Вот так вот. Это нам 2 месяца. Кате 2 месяца. Но она уже такая разговорчивая, улыбчивая. Да. О, отбирает фотоаппарат уже.